Кирпичную дорожку пошел, как все, свой путь обычный сверху наблюдая. Прогулка к реке 22 августа 2009 года. Я поздно вышел для реки. Автобус, как назло, идет на речку, что с расстояния вытянутой руки, но как же не сорвать простому человеку. Я сел и хитрость проявил. Проехал далее, чуть прекрасно зная, что сократится, хотя и в малость, путь. Подход к реке пропущен будет, тенистая дорога вдоль и мост, вернее, выйду я к мосту, когда приду отсюда. Асфальтной дорогой я пройду квартал, японский ресторан здесь появился, слава богу, вместо стройматериалов, а я не знал. Ну вот еще бензоколонка осталась, ну, а далее малость. Вот автомойка, картинг, игрушечная гонка для машин жужжали справа. Вот иду мостом, река, и я один. С метрового мостка, что без перил, ах, как темна река. И поле высоченных трав с цветами, как праздненство. Всем говорил пока, я торопился под сумрачными небесами. Зажарился, снял куртку, расстегнул жилет. Где спал под одеялом бомж в прошлой прогулке, но нет бомжа, ковры, матрас набросано, а человека нет. Среди высоких, буйных, диких трав прошел, как в сумерки поступки эти нелегки. Татарник метра два, но и запомнил белые венки. Чего мне стоило темного метра моста тоннель? Сосредоточенно прошел решительно, как дрель. Пока искал я рифму, мост прошел дугой, все пропуская, а ради рифмы свет чертовой игрой. И все же путнику вечернему попалась у железного мостка ступней шириной метнувшаяся крыса и утка, спящая на нем, с уютным ложем, нанесенной травой. Дожди были, река полна, темнеет быстро. Я не пошел оврагами, там темнота. Кирпичную дорожку пошел, как все, свой путь обычный сверху наблюдая, и фонари зажглись. Иду уже по рыжей, не по серой полосе. Зато увидел кладбище, что дверцу отворило, приглашая. Какой-то посетитель с сумкой вышел, чего-то думал. Я свернул за край ограды, что не слышал, поскольку он из поля зрения выпал моего. Храм обогнул, шикарный протестантский,
имел он вид скорее светский, даже марсианский. Автобус, не добавлю больше ничего. Как странно видеть тысячи огней мне после сумерек и трав. И где река осталась, да и с ней, и настроение мое блуждает, что-то торопливо не узнав, поскольку шел и шел, осталось в арку завернуть и сесть за стол. Душа же в травах сумеречных ходит, пока рука коряву что-то на ходу выводит.